Кто-то это должен Ашарей. Тебя слушать! Ай, лиса. Да ладно! Все, запишу так быстренько, чтобы... Любое, давай подойдем твоих спят и купим нам два лисян ли 9. Один тебе, один мне. Я тебе чё? Осираю! Да сидай! Да заткнись нахрен отсюда! Да баклю свой закрой! Закрой свой звезда! Дрянь! Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Максимально осуждаю эту швабру на донателя. Лошадь! Ай, да ладно! Здорово, пидорас. Осуждаю, Макс! Ах ты дрянь! Ты слышишь, демонюха дурная? Заткнулась нахрен! Дура нечестивая, осуждаем, максимально не поддерживаем. Чепуху эту подзалипную. Пойдет в казну. Благодарю. Корач сегодня ехал на велосипедике, крутил педали как мог, но попался педан и сделал педикюр. А он еще и педадок, а Валеру выпедрили три педана. Осуждаю максимально! Ах ты дрянь, ты слышишь, дура? Шалон отсюда, кикимора, ненормально, максимально осуждаю. Я поддерживаю такие выражения. Ты слышишь, чудище? Сидит дура лешая со своими шишками неадекватной, максимально осуждаем и не поддерживаем. Него я должен тебя слушать! Ай, да ладно! Давай, давай. Ты родился мужчиной, не попал. Воду нет, если ты натурал. Наши послания введены. По поводу такой дискриминации. Тихо. Если ты не гей, то фиг тебе. Тебя не пустят на ОРТ. Телевидение, телевидение. И ты не поедешь на Евровидение. Кашины будут... А нормально у меня хвост? У меня сбитый хвост. Теперь повернись и нагнись еще раз. Так хуй нагнись, что ты хочешь? Ты один из них. Что происходит? Там и тут в каблуках друг на друга сосут. Ходишь мимо, отводишь взгляд. Вокруг в канале и дикий. Из чего я должен тебя слушать? Ты дрянь маленькая, осуждаю максимально тебя. Профорсетка сидит, донатит. Максимально осуждаю. Хочу, чтобы ты сейчас на стриме демку заценил. Давай послушаем. Так. Скажи, зачем ты так меня, малышка, бегала, питаешь? Асу, я тебя максимально осудил, засудил, ты судил! Осуждаю, максимально не поддерживаю. Говно ты, полнейшее говнище. Кто я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Ненависть геям теперь не модна. Любовь к геям начинает. Что не гей, то звезда. Ползвезда, небо звезда. А как ты хотел, теперь все иначе. Геи послали тебе передачи, потому что они симпатичные. Я дочь, заберите ее. То есть успех. Ну, как говорится, пословица. Заберите карточку. Гома становится. Во всем виноваты американцы, ходят чего вокруг голубой засранцы. Чего осуждаю, я тебе говорю? Да я тебе говорю, осуждаю! Да заткнись нахрен, кто учит такому детей? Один американец засунул в руку палец. Пидоры идут, пидоры идут! Осуждаю, Максим! Ах ты, кикимора маленькая! Ах ты, говнище маленькое! Максимально осуждаем и не поддерживаем. Я должен тебя слушать! Ай, да ладно! Добрый вечер, друзья, и добро пожаловать на нашу передачу. У нас сегодня в гостях группа Чугунный Скороход. И вопрос нашим гостям. Вам не кажется, что все это слишком похоже на Backstreet Boys? Любой парикмахер или стилист должен быть гомосексуалист. Ты чё, как натурал устроиться в штат, если геи его сходу хотят? Ты работаешь в фирме несколько дней. Тут выясняется, что твой босс гей. Что тебе делать? Кричать, молчать, погнуться и дать или убежать?
Беги, беги, они уже рядом. Беги, беги, убегая от их взглядов. Беги, беги, не смотри назад. Беги, беги, они тебя хотят. Попробуй с пидором сделать детей. Можешь стараться хоть несколько дней. Ах ты, дрянь, скажи, максимально осуждаю, не поддерживай. Максимально осуждаю такие выражения. Ты слышишь, старинка? Пыль. Максимально осуждаю, не поддерживаю эту шерсть. Максимально осуждаю. Выпей таблетки, которые тебе доктор прописал. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Чего где я пропадал, блин? Слушать? Джейсон Стэтхэм. Сам да Стэтхэм смотрит меня. Сам Стэтхэм. Хорошо, людей осталось мало. Берегите меня. Алкоголь не помогает найти ответ. Зато помогает забыть вопрос. И кто скажет, что это не Стэтхэм? Я не скотина. За мной кто-то занимал. Нет ничего невозможного, если ты пиздобол. Вегетарианец. Это когда ты не ешь животных, но нагло пиздишь у них еду. И сколько раз можно ударить? Ген 8, Дикофок. От перков что тоже работает. Я должен бояться каких-то пидорасов. Это пидорасов, это пидорасов. Осуждаю! Заткнулся нахрен отсюда. Это черт. Не настоящий. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Пойдет в казну. Благодарю. Вот донатерий. Ты совсем ебанутый. Чатик здесь! Я такого не говорил никогда. Да я говорю такого никогда! Заткнула! Да заткни звезда к своей вонючке. Осуждаю и не поддерживаю. Не было такого никогда. Благодарю. Здорово, Валера. Здорово, здорово. Здорово, здорово. Идут 100 негров. Осуждаю! Ты слышишь? Ксуэлан сидит клоун, ну реальный клоун, ну просто нереальный клоун, максимально осуждаю и не поддерживаю. Клоунярил на донатере, максимально гиперультра жестко осуждаем и не поддерживаем. Да ладно. Я больше, можно сказать, переспал, можно сказать... Это ужасно! Осуждаю, максимально нахрен осуждаю такие высказывания и не поддерживаю. Душа моя. Максимально осуждаю. Да цыгаю максимально, ты дрянь адекватно. Пошел он отсюда. Черт, я такой. Душа. Максимально осуждаю, не поддерживаю такие высказывания. Ты слышишь, дрянь? Сосальник свой закрыл, пошел он отсюда. С чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Ребята, все, наверное, слышали вот этот вот трек. Какой трек? Но кто-нибудь когда-нибудь слышал секретку? Ну-ка еще раз. Нет, еще раз. Балдер Питарда. Ах ты дурянь, что ты такое говоришь, дурья? Ты дура секреточная, максимально. У тебя скоро секретный дом будет, деддом. Клоу. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Дура сидит. Сидит лярва секретная. Максимально осуждаю и не поддерживаю клоуна на донатере. А я не поддерживаю клоуна. Сателька, не подумай, я на тебя не подумаю. Так что не переживай. Это клоун на донатере сегодня всех подставляет. Осуждаю я! Да осуждаю! Да заткнись нахрен, легендарный огрызок! Максимально осуждаю легендарного огрызка и не поддерживаю. Должен тебя слушать! Ай, да ладно! Что ты стонешь, говной? Отсюда, клоун. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Он тебя слушает. Ай, да ладно. Чего?
Сыграй, пожалуйста, за графа пидорака. Максимально осуждаю такие высказывания. Пошел вон отсюда. Максимально осуждаю, не поддерживаю. Если можно минус 4, это челлендж. Там надо минус 4. У меня, блин, привычка. Я люблю сосать хуй деда. Совсем дурак. Я нахрен отсюда сосать думаю. Подсосал тебя. Деда. Я же больше, так сказать, да. Хуесос. Дырявый. А чё? Пидор. Осожраю! Федора, переиграна. Переиграна. Максимально осаждая, не поддерживая. Дальше раз надеюсь заключить. Вести хуйню всякую. Это что? Приятный звон монет. А где я не вижу? Такая дань. Монет. А где у меня залога в дальнейшего? Приятный звон монет. Это кто, Димасик? Нет, блядь, пидорасик. Нигер. Ах ты дрянь, наёб. Благодарю. Максимально осуждаю. Ты пишешь. Твое дело у плиты стоять в виде. Иди нахрен отсюда, минус 100. Иди нахрен отсюда тоже, минус 100. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Дурю, надо нахер. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Ах ты дрянь. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Из чего я должен тебя слушать? Фанаточка, здравствуй, уважаемый. Привет, Малдер. Ты самый лучший стример. Я обожаю смотреть твои стримы. Пидорасик. Ах ты дрянь, это не моя фанатка. Это чертилище. Ты слышишь, швабра? Вышла отсюда. Помоечница. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Максимально осуждаю, это не моя фанатка. Ой, я должен тебя слушать! Ай, да ладно! Подожди, Славик, спасибо за поддержку. Привет, Малдер. Да, донати реправы. Я буду донатить лично тебе любые деньги. Ты самый лучший студент. Самый офигенный. Спасибо, но не надо. Не то, что папа, блядь. Пидорас, блядь, конченый. Осуждаю максимально такие высказывания и не поддерживаю. Кидаю. Ай, да ладно! Здравствуй, фанаточка. Ну, извини меня, пожалуйста. Больше я такого не говори. Я сказала такую гадость. Я кто заставил? Мусорнись на него. Что можно так говорить, что нельзя. Но то, что ты самый лучший, это правда, чистейшая. Я тебя очень сильно люблю. Спасибо тебе за классное. Спасибо, фанаточка. Пидорас! Осуждаю! Ах ты дыря! Ах ты ша... Вабра! Максимально осуждаю и не поддерживаю. Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно! Валер, здорово! Можешь ли поздравить? Я устраиваюсь на новую работу. А это значит, зарплата больше, осужденки больше. Я тебе дам больше, я тебя попущу. Осуждаю максимально, ты попущен будешь еще больше, черт. Да. Приятный звон. Монет! Это мне! Мне по вкусу. Да ничего, ты куда еще кидаешь? Три раза, пожалуйста. Я должен того они не... Ты что там на коне катаешься? Что за фигня? Что происходит сегодня? Чего это такое? Вот почему у меня на стриме? Легенда. Спасибо, легенда, тебе за 205. Нигер. О, суждай! Ах ты дура, ускакала отсюда на своем. Алине. Клоун. Максимально осуждает эту дуру скачущую. Он улыбается, пытается. Ай, да ладно. Житейские мудрости. Спасибо за поддержку. А то забудете. Суп из одной рыбы называется уха, а суп из пяти рыб называется уха-ха. Корабль назовешь, так на нем и напишут. Если тебя обидели незаслуженно, вернись и заслужи. Бабки не главное. Главное их пенсия. В пиве мало витаминов, поэтому его надо пить много. Все, что не делается, я не делаю. Слабый мужчина ищет оправдание. А настоящий мужик
подготовил их заранее. Если кто-то громко плачет, да попробовался, значит, не болейте раком, болейте стоя. Самое главное, это посрать перед выходом из дома. И кто скажет, что не жиза? Скажи, как нашел ведро кричит, попал на пенале, поставил гитару в тутаги. Осуждаю, осуждаю. Из чего я должен тебя слушать? Ай, да не ладно. Не выходило, если что. Ну, мне врать незачем. Папа Валера, папа Валера. Привет, папочка. Это я, Анечка. Твоя Танечка, дочь. Опять этот дуремант пришел. Знаешь что, папочка? Мне тут мама сказала, что ты хочешь мне подарить что-то. Какое города с СПБ? Расскажи мне, ну-ка. У меня нету дочери, что ты несешь? Да что за фиг? Правильно мама говорила, что ты педик. Да заткнулась нахрен, осуждаю максимально. Детдом бы тебе подарил. Я думал, этот час не максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Осуждаем. Осуждаем и не поддерживаем. Это трел имбовый, нереально имбовый, который я дефа. Ты сегодня такой красивый. Я да. Прям пидор. Осуждаю максимально. Я тебе отговнарим. Ай, да ладно. Осуждаю. Осуждаю и не поддерживаю. Что там? А шо Лиген? Лиген, да ты шо там микрофон забыл выключить и записал? Ты совсем дурной сын паровоза. Да, что он там делает? Кто там? Ах, дура, максимально осуждаю. Забирай гачистка, давай своих солевых тоже. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Кололо. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Тебя слушай. Фантомыч, спасибо да большое сейчас за 205 большую. Он нуждается во мне. Знаете, кто я? Я пидорас! Осуждаю! Ах ты дря! Заткнула свой соса! Ты слышишь, звезда свой клюв раскрывает. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Дал парикит, это могло бы зарешать. Опачки, спасибо большое за поддержку, сейчас. Хави 1-1, братан, я выебу любого. У меня слепнул глаз, бля, пидорас. Осуждаю я! Максимально я тебе... Ах ты заклега! Сын свой звезда! Максимально! Осуждаю максимально и не поддерживаю. Говна грянна, да нафиг. Максимально гиперультрашот. Серьезно сделали, если все... Так представьте Нюрсу. Привет, Мауна. У ночного стрима негр-пидорас. Осуждаю ты! Всего самого худшего тебе, дрянь! Максимально... Пидоры. Осуждаю! Ах ты ж... Эльма, максимально... Ты слышишь, Лярва, надо на тебе. Максимально тебя, черт рогатый, осуждаю. Чтоб тебе под хвост надавали. Дура. А то некоторые боятся писать, говорят, я лучше посмотрю. Если что, пиши, спрашивай, отвечу. Ну или чатик, может быть, что подскажет. Ты слышишь, черт усатый? Ты слышишь, черт усатый? Ты зачем с Калин Ивана скипай? Я специально треки без запретов подбирал. Мать у тебя услышит, карточку отберет, дура. Шишинтер, да там про твои увлечения все треки. Ты как трэш-стример на первом месте должен скам-рэп слушать. Какой трэш-стример, клоун, какой трэш-стример? Скамер усатый, столько молоденьких на деньги развел. Всем дурак, ты маму на деньги развел. Это ты отец Скали Милана или вы с ним в жопу долбитесь, пидорасы? Ой, точно! Мама! Нет, вы ебаный! Ебан!
Максимально осуждаю такие высказывания, куда родители смотрят. Максимально осуждаю, не поддерживаю, дура кричащая. Максимально осуждаю такие высказывания, поддерживаю, дурачок неадекватный. Максимально осуждаю, не поддерживаю, дура неадекватная. Пошел вон отсюда, я у тебя все скипну, кандалиеры. Из чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Они просто зарашили. Вот что это? Даже не прокнул этот. Токинг даже... Чего? Ебал, закрой, блядь. Пидор, блядь. Осуждаю, Макс... Да нахуй, аса. Максимально осуждаю, говноеда на донатере. Пошел вон отсюда. Чудище неадекватное. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Чего я должен тебя слушать? Ай, да блин. Ладно. Пой. А он как? Брутально, у тебя все по... Что ты там высмактываешь сопли свои? Дурень солевой, осуждаем солевого. Да, это опять этот солевик пришел. Блять, заебал тебя раз. Ой, сужаю, максимально тебя дрянь, я пошел ладно. Социальник свой закрыл, дорин я бы. Ой, сужаю! Да, сужаю! Максимально осуждаю, не поддерживаю. Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Ка ты на себя посмотри, черный как сволочь. О! Ты мой дадыр читал? А ну пошел один. Нет, гоу, негр. Мою кофту того нигера назвал. Сейчас я покажу вам, кто на самом деле нигер. Да, осуждаю максимально такие высказывания поддерживаю. Ты иди нахрен отсюда. Нигер это для них ругательство. Да, осуждаю! Осуждаю максимально и не поддерживаю. Слушай, кстати, ты может здесь где-то расставиться, где-то окна. О, бля! Я сегодня врача вдолбил два водны. Водны! Вышечки сегодня вдолбил. Не, ну вот я рос, Вася! Дурень, ты нафига солей наелась? Чем ты там вмазался, дурачок? Чтоб чёрт уважает, чтоб мне не пристаёт, того мне не жалят. Ты дурной, выздоравливай, круг. Долбанный стрим смотреть. Осуждаю максимально, дрянь! Максимально осуждаю, не поддерживаю требуху на донате. Пошел он отсюда, сосальник свой закрой. Максимально осуждаю, не поддерживаю такие высказывания. Да что он просто исчезает? Ай, да шкаф? Глазки закрываю. А, вот он что. Осуждаю! Ах ты дрянь! Максимально осуждаю такие выражения, не поддерживаю. Пошел вон! Ай, да ладно! Чего я должен тебя слушать? Валера, здравствуй, короче. Я тебя очень сильно люблю на самом деле. Ты спасибо, охуенный стример. Слышали, чат? Да. Падла сосет хуй. Осуждаю, осуждаю! Ты сосешь! Заткни свой социальник, дорога! Мне надо 35! Чудище! Ты слышишь, дорога? Шерстяная, пошла вон отсюда, пока под хвост не надавали клоуну. Выбери сам под него. Пожертвование, это не оплата никакая, это да где там искренние эмоции? Естественные искренние эмоции у тебя только пидоры, негры. Осуждаю максимально, дура неадекватно, пожалуйста. Дура неадекватно. Все, я хочу, дрянь. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Я должен тебя слушать. Миллион уже. Привет, мам. А, я очень сильно тебя люблю. Спасибо большое. Но, пойди.
С удовольствием облизал бы твои усы. Не, не надо. Представляешь? Не, не надо, не представляю. Ну, а карточку-то они дома забыли! Теперь я могу кидать тебе столько запреток, сколько захочу! Я тебе закину, Дора, верни маме деньги, Дора. Понял то, меня, пивной стример? Я тебе сейчас, Дора, я тебе сейчас скажу негативный это. Негативный трэш-стример. Это ты трэш, понял? Карту верни, ну, мамуле, вернуться... Ты же, по-любому, педикюр себе делаешь. Ты ж детдом будешь, ладно, ты и сын детдома сейчас станешь. Завтра. Я тебе дам завтра. Надеюсь, родители быстрее приедут и быстрее в детдом тебя сдадут. С чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Так точно, сейчас проверим и скипнем. Ну что, что-то нормальное сделал. Окей, я где бы в следующие твои двери? Ах ты дрянь! Все, буду следить и скипать теперь за тобой. Говнар, максимально осуждаем и не поддерживаем. Слушай! Который мне только могу попасться. Ну сейчас я говорю, я подрочил огромный хуй. Я подрочил огромный хуй. На меня все дрочат и... Они хотят ебаться, но теперь прощай, прости. Да, но нам пора сживаться. Какая себе она... Валера, прям... передай привет моей подруге Яне Гритовски. Пошел а, нахуй! Пошел нахуй! Все, начин! Максимально осуждаю я! Осуждаю я тебя! Ух ты, гнида такая! Ух ты, гнида такая! Максимально осуждаю тебя, черта! Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно! Какой Макдуль еще. Осуждаю. Ребят, опять этот клоун пришел. Неандерталец пришел опять, этот абориген. Без негатива на донатере. Ах ты мартышка, максимально осуждаю эту обезьяну. Привет, осуждаю, и сразу второго дура. Это чисто пришел двухглавый черт. Первого попустил и второго следом. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Минус 100, клоу. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Тебя слушать. Ай, да ладно. А, мне на ед выпили, прикиньте, мне на ед выпили, они что-то знают, как будто бы. Ты же пидорас! Осуждаю! Нахрена яйца доля прижала! Максимально осуждаю, не поддерживаю таких. Да заткнулся нахрен отсюда! Максимально осуждаю, не поддерживаю. Ой, я должен тебя слушать! Ай, да ладно! Тан-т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 ан. Это страшные тревоги. Нам любые дороги, дороги. Еду я оставлять заказ. Уже ебанутый пидорас. О-о-о! Осуждаю я тебя! Гнида! Ах ты гнида неадекватная. Максимально осуждаю, не поддерживаю этого босса.
больше подумать, что и у мамы. Тебе Спайдермен, пидорас. О, все, ждай тебя! Я осаждаю, Максималь, тебя! Так, закрыл там быстро, а? Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно! Ну такое привет. Все равно. Блин, ты крутой, короче, смотрю тебя давно. Ого. Тихо, обожаю это Олд. Духе. Это Олд. Обожаю твои стримы. Счастья, здоровья, удачи. Вторая у Джеффа была. Спасибо большое, Шоутайм, за поддержку. Вот это меня взрослый. Осуждаю максимально, говнорьяна донатия. Ты слышишь? Обосришь. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Отложишь во сне. Ай, да ладно. А, Валер, привет. Будь добр, помолчи секунду. Сегодня у твоего зрителя, Матвеича, день рождения. 16 лет исполнилось. А это, между прочим, возраст согласия. Так что, девчата, там имейте в виду, этот шнырь вечно в чате ошивается. Матвеич, 16 лет, оно ведь раз в жизни бывает. Поэтому желаю тебе крепкого здоровья, успеха во всех твоих начинаниях и крепкой, единственной любви, чтобы, знаешь, вот один раз и на всю жизнь. Валер, ну ты как бы тоже нигера от этого поздравь. Осуждаю, Макс! Ты чё, дрянь, пошёл он отсюда, чёрт галимый. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Чего не здороваешься? Максимально осуждаю, не поддерживаю. И такие тоже высказывания. О, да осуждаю такие высказывания. Отстань от меня, осуждаю, я говорю. Кто я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Привет, Маунтон. Я тебя давно знаю. Ты очень крутой стример. Тогда приедь, пожалуйста, моему другу Бригаду с этого Диву. Мы с ним очень любим тебя смотреть. Ты классно играешь, я уже у тебя живу в спецназии. Мне надо смотреть, как ты унижаешь. Я пидорасы всем дали. Отдаляю тебя! Осознаю, ты слышишь? Чердила хвостатая. У тебя что, хвост лишний? Сидит черт хвостатый, максимально осуждая и не поддерживая. Такие высказывания, минус 10-5. Максимально осуждаю. Да чтоб у тебя хвост отпал, без негатива. Осуждаем максимально и не поддерживая. Ты, потому что он слушать. Поднимается, ты уже да в него ладно. Птиц не успеваешь пустить. Зачем ты делаешь вид, что удивляешься донатом? Как будто что, ты не договорился на отмыв совсем... еще до стрима. Ты совсем дурной, какой нахрен отмыв? Что ты деньги за шишули из твоего секретного магазинчика? И шишули, у меня нету никаких шишуль. Да-да. Сейчас ты будешь делать вид, что нет никакого какой магазинчика. Какой вид его и но нету, клоу? Я сам у тебя заказывал, чтобы в полицию обратиться с доказательствами. Вот и обратись, чтоб так, тебя посадили нахрен за клевету с газом. Мы твой трэш-стрим уже наизусть выучили. Ты совсем дурной, какой трэш-стрим? У меня скилл-стрим, ты перепутал стримера, клоун. Ты перепутал стримера, клоун, иди отсюда. Богомакс, спасибо большое. Ну ты, больш... Педич, конечно. Осуждаю максимально такие высказывания. Ну черт, что его слушать? Никто даже твои слова не воспринимает всерьез, потому что черт. Надо нафиг, максимально осуждаем и не поддерживаем чертилу. У нас вот так и шо это? Осуждаю максимально. Это ты. Макулия, спасибо большое тебе. Валерчик, привет. Я слышал, ты на днях с родителями виделся. Так, пусть да. Я при этом не присутствовал и не видел, как все происходило. И, скорее всего, они не стали выговаривать тебе все прямо в лицо. Но наверняка Егор бы Александр, дядя читал что-то вроде... Сынок, ну когда же ты уже сделаешь стрим по киберпанку? Ну да, сколько на следующей можно быть неделе. ДБД и планом? Ты че, же совсем родители другой, тебя в ДБД любви заботе лучше воспитывали. А ты один хрен деграднул до уровня трэш-мартышки. Какой нахрен трэш-мартышки? Мне такое не говорили никак. Но ты же вдобавок к этому порочишь что, наследие своих дедов. Ганса Чазова, Йона Чезареску, Хирохита Чезараваши, Убнольдиуса Чезаракиса, Лулумбы Чезарумбы. Ей-богу, лучше бы ты под Робером вырос и под хвост педрился. Пидорас Педик. Ассажа! Мак...
Да осуждаю! Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания клоуна. Ты слышишь, клоун? Максимально осуждаю, не поддерживаю такие выражения. Я должен пока тебя занят, слушать! Время заглянуть в его комнату. Акстись, старый, 0, 9, какие 6. Девочки. Тихо, она, если тебя девочки. Увидит, скажет, что лучше с маньяком остаться, чем с тобой. Настоящий маньяк в этой игре это ты. Кто кирку и въебать хочешь человека? Осуждаю максимально такие высказывания. Ты брутальная, друг, максимально осуждаю. Не поддерживаю тебя, осуждаю, дуга. Максимально осуждаю, не поддерживаю. Именно 100. Ты совсем дурная, какая нахрен девочка, клоун? Осуждаем максимально и не поддерживаем. А что вы донатите? Дайте просто поиграть. Ну это больше загадка, Легион Мю. Толпаный компрессор. Спасибо тебе. Да максимально! Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Я... Едик ёбаный! Осуждаю! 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 Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно! Да возьми лом и расхитуй ты всех на карте! Чё ты хуйнёй занимаешься, да? Нельзя, 0.9.6! Осуждаю! Максимально осуждаю, не поддерживаю, дрянь! Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно! Заморишь, спасибо большое. Здравствуйте. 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 Вы не потрудитесь ли объяснить каким-то таким образом... Вы не умудрились посмотреть на подмеченные сообщения в чате, которые подчеркнуты. Это возмутительно. Это что возмутительно. Подчеркнут? Да я не успеваю все. Три раза я потратил поинты. Все. Прошу, пожалуйста, будьте внимательны в следующий раз. Прошу, пожалуйста. Все, извините за беспокойство. Хорошо. Удачного стрима. Извините за мой... Пойдет в казну. Осуждаю максимально и не поддерживаю. Тут предметы спавняются. Минус 100. Осуждаю максимально и не поддерживаю. Благодарю. Так, как это? От Манси этого. Но... Сейчас послушаем. Благодарю. Привет, Малдор. Удачи с бестрима. В общем, вся стрима, конечно, и позитивно всегда, и мне приятно их находиться. Спасибо, Игнат. Но у меня в жизни произошла неприятность, поскольку я постоянно сижу на твоем стриме. И хотя от него заряжаюсь, я надеюсь, ты будешь не против, если я немного выскажу, что мне произошло в жизни. Конечно, выскажись, блин, у нас позитивный мой стрим. Мой отец негр. Пидор. Осуждаю максимально, чтоб тебя в детдом нахрен сдал. Осуждаю максимально, минус 100. Ты чё, совсем дурак, максимально, да я тебя нахрен. Спасибо большое тебе за хорошее. С чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. И нахуй, пидор. Ой, иди нахуй, на чё ты дрянь максимально, осуждаю, не подел. Ты слышишь, чёрт? Ты шо такое сказанула, чертила галимая, максимально осуждаю, не поддерживаю. Слышал, что там? Валера, привет, я так рада, что ты сегодня стримишь, всегда сижу на твоих стримах, пидорас ты ёбаный. Осуждаю тебя, дрянь, ты слышишь? Вабра, максимально осуждаю, не поддерживаю. Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. А ключ. Здорово, Михалыч! Здорово, Дулин! Чё пришёл? Вот оно чё, Михалыч! Ты чё? Ты чё сюда пришёл с пистолетом? Это дедовский! Он из него беляков бил! Жалко, что он тебя не убил, когда ты маленьким гомосеком был! Кем? Осуждаю максимально и не осуждаю! Осуждаю максимально и не поддерживаю. Он в новом месте слушать? Теперь ключ. Ай, где да должен ладно его искать теперь? В день, когда ты родился, сами леса Лордерона прошептали это имя. Пидорас! Осуждаю! Максимально.
максимально осуждаю такие высказывания. Мы не поддерживаем такие высказывания. Вы видите, когда что она делает? Когда я был натуралом, они все боялись, что я скрывал потенциал. Это Гронкс, да? Я не пожал им руку, потому что гомофобия. Это Гронкс, да? Я не пожал им руку, потому что пальчик в попе. Я не начну уже путра с тобой, болит очко. Ведрило чувствует мой вайп, он Москва. Дорогие товарищи и друзья. Центральный комитет Коммунистической партии Советского Союза, Совет министров СССР и Президиум Верховного Совета СССР с чувством великой скорби извещают партию и всех трудящихся Советского Союза, что 5 марта в 9 часов 50 минут вечера после тяжелой болезни кончался председатель Совета Министров Союза СССР Чазов Валерий Пидорасович. Ах ты дрянь, максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения. Максимально осуждаю, ты что там? Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Пошел он отсюда, сосальник свой закрыл. Осуждаю максимально тебя. Пошел он отсюда. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Бля, нафига вы этот мем опять отправляете, не смешной? Ну ладно, первый раз смешной был. Но анимация, конечно, я не знаю, что это. Проблем у меня нету. Из чего я должен тебя слушать? Мистер Дынька, здравствуйте. Валера, добрый вечер. Добрый вечер. Я сегодня на Ютубе попалась в рекомендациях видео. Моя реакция на разоблачение падла Плей от его нарезчика. Я полностью углянул этот видос и был немного в шоке. Правда, говоря, я был подписан на падла даже раньше, чем на тебя. Но я даже представить не мог, что он, блядь, настолько милой человек, просто, блядь, пиздец. Самое большее меня позабавило, что он во время твоего стрима отправлял тебе голосовые, где пытался оправдаться, типа, блядь, Валера, прости, я тебя обосрал, но это было в личных сообщениях, и их слили, поэтому, спасибо, блядь, не считается. Блядь, это такой кринж на самом деле. И не зря, как... Имя Ильяс рифмуется со словом пидорас. Ты понял, типа? Заткнись нахрен, осуждаю максимально все высказывания и не поддерживаю. Максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю. Вокруг Кепстога выиграл кучу времени. Здорово, Валер. Валера, добрый мал. Здравствуй, он всегда мне сам Пушкин. Сам за это очень уважаю. Сделаю добра завод. Малдорский Вовы парень. Команду это тащит наперед. Играет за маньяков, сурвы ливает наперед. Ему желаю я бабла, побольше счастья и добра. Пусть люди пишут сам донат. Зато любимый стример. Смотри, рад. Даем шок примерно. Его вот всегда я поддержу. Все, видишь, хоть иногда я почучу. Давай, а с бузлом ты перепрыгиваешь через окно и потом... Любить. Осуждаю я тебя! Ты что такое говорил? Осуждаю, переписывай. Осуждаю. Ты не осуждай, ты негр, ты запарил. Осуждаю я тебя, говорю! Ах ты, Ксоюшкин, сидит говноэт. На донате, я осуждаю максимально и не поддерживаю. Тебя слушать! Ай, да ладно! Марш, детский сад, дружный класс, дважды два, раз на раз, баш на башню засал мне пацан, только глянь на себя, тут фингал, там синяк, хулиган, стыдоба, как ты смел, кем ты стал? Мой-то, да все в облаках, как детстве витает, ты ничем не лучше других, чудес не бывает. С нею, да без шансов, он же пугалище с виду, хули ты все умничаешь, сука, ты че, пидор? На, сделай пару тем, стены полетят. Осуждаю я тебя, а заткнулся, а? Максим.
максимально осуждаем. Мы не поддерживаем такие высказывания. Думаю, макака прям 9 из 10. Да ладно! Валера, педик. Осуждаю максимально такие выражения и не поддерживаю. Слушай! Минус 5, ты совсем дурной диджеем. Из чего я должен тебя так, слушать? Ай, да ладно. Приветствую тебя, так, подожди, легендарный гачи-стример по ДБД. Вижу, в этот раз у тебя что-то не получилось как-то сделать адекватную гачи-атмосферу. Какую гачи-атмосферу? У меня нету никакой гачи-атмосферы. И сейчас будет хороший жизнь, и не надо. Ожидаю максимально дуга шаршавая. Максимально гиперультра жестко осуждаю, не поддерживаю. Ай, да ладно! Ну, это... Ой! Давай переиграем тебе. Это мой любимый гачи-трек. Можешь, пожалуйста, рассказать? У меня нету гачи-треков никаких любимых. Вот я понимаю, что у тебя есть секретный ТГ-канал, где, ну, ты как бы честно рассказываешь, какие ты считаешь самыми лучшими. Но все-таки, какой из них самый любимый? Только давай без отмазок. Мы же все понимаем, что ты гачи-стример. Я не гачи-стример. А какой ты сейчас выживаться? Будешь услышать гачи-трек? Наша задача — это разные силами Осуждаю максимально такие высказывания. А, сейчас-то... Ай, да ладно! Ну мы переиграем тебе, хорошо, уважаемая. Это жесть просто, аниме. Да откуда у тебя столько денег, объясни мне? Ты что, их реально высираешь с Лешей? Ну откуда? Слышите, мои все лапы артисты, я ненавижу вас неистово, искренне. Чего вы заискиваете? Со мной пидоры, я не хотела выбора. Не верю в ваши пидоры, не играю в ваши игры, я чёрт. Осуждаю, мах. Максимально такие высказывания не поддерживаю. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания гипер ультра жестко. Но я должен тебя слушать. Ай, да ладно. Детонатор чумалым горам, я желаю вам только добра. А вы горите, горите дотла, я желаю вам только добра. Детонатор чумалым горам, я желаю вам только добра. Каким дешевле, мэмы, чтобы вот это весь стрим происходило, смысл тогда... О, сюда! Ах ты дешевле, говна! И это максимально сожри говно и выйди отсюда, чтоб тех. Насрал бы тебе в рот, говнарь, без негатива. Осуждаю максимально и не поддерживаю. Говнаря надо нарать. Как же достал этот... Осуждаю. Осуждаю максимально и не поддерживаю. Огромнейшее спасибо тебе, господи, за поддержку. Давай, кстати, посмотри, я должен тебе дабл. О, как я буду сегодня Малдору на голосовухе отдавать? Надо что-то придумать, где взять на голосовухе Малдору, блядь? И голосовухи, у тебя все в порядке, ты таблетки не принял, сам с собой говорю. Где же капитала нарыть? О, бабка! Какая бабка? Осуждаю нахрен за бабку, ты на пожизненно у меня сядешь, это все записано. Завтра иду мусорнуть на тебя, дурю. Максимально осуждаю, какую нахрен бабку ищу. Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Максимально осуждаю. Это непередаваемая жесть. Не поддерживаю. Вчера решили достать к чаю несколько конфет. Подарки сладкие.
развернули конфету, а из нее полезли... Негры! Максим, аса-аса-аса-аса, максимально осуждаю, не поддерживаю. Черт, ты слышишь, дура? Галеная, сын говна, мисс Никотива. Осуждаю, максимально не поддерживаю. Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Поддерживаю гаджет реки и ставлю паратрупер. Прочитаю Эмерегина наоборот. Никер. Осуждаю, Макс, ты что, дорого, я такого не говорил. Максимально осуждаю такие высказывания. Осуждаю максимально и не поддерживаю такие высказывания. Казну, благодарю. Магда, что делать, если она что-то завязать? Я завязать не могу, смотрите. Смотрите, я не могу завязать. Хуй. Вы видите? Минус разбавилось. Вот! Я вообще люблю сосать хуй деда. Да закрой свой сосальник, что ты такого там пидорас? Видели? Эдик, пидор. Осуждаю максимально такие высказывания, поддерживаю. Да закрой свой сосальник, черт. Осуждаю максимально и не поддерживаю. Дрянь, надо нахер. Максимально гипер-ультра-жестко осуждаю. Все, что там? Слушаем. Здорово, Малдер. Как ты? Забей на хейтеров, у тебя есть мы твои преданные поклонники. Ты лучший против сурвов, и твоя улыбка всегда будет ярче солнца. Только скрою. Пусть невзгоды пройдут, и чтобы побольше фолловеров было, я главный фанат, так сказать. Осуждаю хейтеров, задолбали, блин, донатить хрень всякую. Вы лучше вместо этого делали, как я, чисто вместе с моим отрядом астартесов, пару инквизиторов. И девчонок из сестер битв прихватили бы и пошли в соседнее созвездие мочить орков и всяких пидорасов. Осуждаю максимально! Такие выражения не поддерживаю! Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Гипер-ультра-мега-жестко осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Послушаем и деду поставим. Так, что там? Yo, Dexy, this is the Если ты один гей другого и говорит, чем молчишь, а второй отвечает. Я бы хотел заново пидором. Заново пидором стать. Заново, заново, заново. Заново, заново, я тебя. И тебя я тоже. Я помню. Да и тебя нахуй на всякий случай осуждаю. И тебя осуждаю нахрен и не поддержу. Из чего я должен тебя слушать? Действительно, ай, да что ладно. Я должен тебя слушать? Я залью тебя перцем. Тума котел, как ты зашла, как мы подходим. Осуждаю нахрен где-то, почему я не вижу это, осуждаю! Закрой свой звездак! Сидит Гарпи обдристанная, максимально осуждая и не поддерживая, это чертилу пернатая. Заглядел, может они даже успеют, потому что я не знаю. Иди ты нахуй! Пидор! Слышишь, дура! Максимально осуждаю тебя! Ты что, думаешь, так зловеще выглядишь? Да ты чёрт обыкновенный! Дурик! Залипой сидит! Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания клоуна на донате! Максимально гипер-ультра жёстко осуждаю и не поддерживаю! Максимально осуждаю и не поддерживаю! Я должен тебя слушать! Ай, да ладно!
Ты что, совсем дурная, Саждарин? Максимарин! Вышел нахренарин отсюда, Варин! Ты совсем дуремарин! Пошел нахренарин отсюда, Варин! Осуждарин, категоричарин! Пойдет в казну! Сколько же у тебя дедов в чате, я реально начал путать? Вот, дарать, не жесть, мешай стримеру! Еще и дедок да, есть, хуй! Девочка нет, хорошая! Ебать бабушек! Дарать, это что-то знакомое! Хуй деда, пидоря. Я думал, этот час не настанет. Да засаждаю да, максимально такие высказывания и не поддерживаю. Держи, Трикуч. Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Енот Потаскун, твои треки тоже скоро будет. И Кирюха, твои сейчас будут гачи треки. Максимально осуждаю! Ты сосальник свой закрыл! Кстати, в другом месте свой кал разбрасывает калоприемником. Максимально осуждаю! И не поддерживаю такие высказывания. Должен тебя слушать! Ломать не строить. Ай, да это надо сломать что-то. Ну, вот заговорил на своем языке. На своем уже заговорил этот хейтер. Давай сломаем. Асу! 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 Ожидаю максимально. Да слушай! Ай, да ладно! Секунду. Поклонник, спасибо. Осуждаю! Осуждаю максимально. И не поддерживаю. Гипер ультра мега жестко осуждаю. Он вливает? Ай, да ладно. Громко. Алло? Вы долбоёбы и пидорасы? Ну, то есть... Осуждаю максимально и не поддерживаю такие высказывания клоуна. Надо нагреб колонна. Всё, да. Должен тебя слушать. Ай, да ладно. Здравствуйте, Телетилю. Ах ты маленькое говно, максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Максимально гиперультра жестко осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Клоуна надо нафиг гиперультра мега жестко осуждаю и не поддерживаю. Должен тебя слушать! Ай, да диджей, Осуждаю максимально и не поддерживаю такие высказывания. Из чего я должен тебя осуждаю слушать? Осуждаю максимально, пошел. Тебе пригодится. Нет, пока что нет. Ура! Пидик. Ура! Осуждаю тебя максимально! Пойдет в казну. Благодарю. Hello. Mean schnauz for tiger getches. One word in well schwattel nun schwars and ten und verbrenigers. Осуждаю максимально и не поддерживаю такие высказывания. Максимально гиперультра жестко осуждаю такие высказывания, поддерживаю. Хорошо, уважаемый, просто это последнее уже. Хорошо, уважаемый, надеюсь, что Клюшка! А я вот да, скажу. Бой на льду. А я... Осуждаю
твою... Ты со мной не спорь, прошу тебя, мне только подскажи, тренер. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания.